Еще одни приятные щелчки от Каилх. Погнали! Очередной кликающий переключатель из серии Box. Наличие стенок на стеме не особый плюс, но лучше, чем их отсутствие. Верхняя и нижняя крышки из поликарбоната, стем из полиацеталя, но в таких кликающих свечах это практически не имеет значения. Общий ход стема 3,6 мм. Ход до срабатывания 1,7 мм. Я напоминаю, что свечи из этой серии отличаются лишь толщиной кликающей струны, за счет чего происходит уникальный щелчок. По традиции здесь изолированная от пыли и влаги замыкающая пластина. Кстати, не советую под нее заглядывать. Выпадание зеленой детальки может пошатнуть ваши нервы. Пружина традиционно узкая 20 мм. Сила нажатия ровно 53 грамма, как и заявлено производителем. Выделить можно наличие рассеивателя подсветки, однако он вам доставит кучу проблем, если вы решите смазать эти переключатели. Если все же решитесь, то направляющие здесь в верхней крышке. Смазываем их и сам стем. Итак, свечи пятипиновые, подсветка усиленная, с завода свечи не смазаны. Тайпинг на iJazz AK650. Пожалуйста, наслаждайтесь.